Так, сегодня 27 или 26 июля. Мы идем в японский сад. Я решила снять видео для инсты. Не знаю зачем, но просто обещают крутое цветение сакуры в Хапанес Хардин. Японский сад, не знаю, как правильно. Мы приехали сюда. Сюда-то мы приехали. Но вот вопрос в том, как заходить, я просто в шоке. Да, не одни мы знали про этот сад и про то, что здесь будет цветение. Попробую через забор заглянуть. Вообще посмотреть, есть ли сакура, есть ли смысл туда идти, но людей просто туча. Я вот сколько прошла, и там, ну, как будто не уменьшается. Если что, я до сих пор иду. Боже мой, мне не показалось, чувак в этой очереди ходит и продает какие-то товары. Мы решили не идти в японский сад. Помимо того, что мы проведем в очереди 4,5 часа, по моим расчетам, у меня не было никаких расчетов. Куда пойдем? Куда-нибудь. Можно пойти в зоопарк. Пойдем в зоопарк? Пойдем в зоопарк. В общем, у нас сейчас будет происходить внеплановый пит-стоп. Мы увидели Элладерию, мороженое, вот, и решили, что это отличный шанс посидеть. А вообще сегодня вроде пятница, да, сегодня пятница, очень много людей на улицах, очень странно, как будто какой-то праздник. Даже в обычном вот парке очень много людей, поэтому я боюсь, что в зоопарке будет тоже много людей. Ну ладно, это мы узнаем позже, а сейчас можно насладиться кремолай. Собственно, вот она и автобус. Очень симпатичный, зеленый. Так, а нам можно идти или нельзя? Нам можно идти, да. Извините, нам можно идти. Девять полос. Ой, можно не трястись. Так, у нас еще зеленый. Мы можем идти? Ну да. Надеюсь, меня сейчас не выхватит телефон вот этот мотоциклист, потому что они так умеют делать. Ищем лужайку. Наверное, вот там на солнце. А вот там прям миллионы людей. Я думаю, мы будем сидеть здесь. Ну, непонятно, насколько жарко. Ой, птичка. Птичка. Моё. В общем, мороженое очень сладкое. Много его не съешь, а тут как бы, блин, целый бидон. Причем, ну, как бы название кварто. Кварто. Это что значит? Кстати, все это добро. Вот это мороженое стоит 400. 400 поделить на 17. Ну да, где-то 250 рублей. Ну, в целом нормально. Я думаю попробовать его захлопнуть и положить в сумку. Вдруг оно не растает. Может быть, у него есть какая-то такая секретная функция, но некоторые считают, что эта мысль не очень умная. Возможно, все. Мне прям очень нравятся такие семейные посиделки в стиле Аргентины. Здесь семья – это ценность высшего порядка. И мне кажется, что каждый мальчик мечтает здесь стать как Месси.
Ну что ж, наш пит-стоп с мороженым подошел к концу, и мы направляемся в парк, как он? Типа зоопарк, он называется Зоологико, не знаю, как он называется. Вот, но издалека видно, что там тоже очень много людей. Я даже не знаю, чем мы будем заниматься, если не сможем зайти в зоопарк. Чем ближе мы находимся к нему, тем больше здесь людей. Было бы классно сейчас еще такое вставить из разряда «О боже мой! Смогли ли они попасть в этот парк? Смотрите в следующей серии». Да вот смотрите в этой же серии, потому что, кстати, к слову, вход бесплатный. Всегда. Ну, по крайней мере, на данный момент. Блин, ну мне кажется, мы не пойдем в парк. Мне кажется, мы сейчас поедем домой. Собственно, почему отменяется зоопарк? Вот почему. О, баба. Это бутылочное дерево. Видишь, самолет застыл. Самолет. Это не самолет. Сегодня нам не очень везет, но мы не оставляем попыток, поэтому идем в следующий парк. В общем, пришли мы в этот парк. Сейчас здесь по вечерам, вот в этот месяц проходят Secret Garden, называется мероприятие. Здесь выставляют световые инсталляции. Здесь есть озеро и катамараны. Здесь катаются люди. Но здесь не так много людей, как в зоопарке. Вот. Ой, уточки! Оцените парк от 1 гуся до 10. 7 гусей. 7 гусей? Я ставлю ему 7,5 гусей, а показываю 5. Здесь на месте вот этих вот обрубков обычно розочки. Парк называется Парке де Росас или как-то так. Ну, короче, парк роз. Вот. Но роз мы не видим, потому что сейчас зима. Ждем весну. Тем временем мы узнали, что нам нужно срочно ехать домой, потому что у нас сейчас убирается домработница. Вот. И нам нужно ехать. Она закончила почему-то на 1,5 часа раньше. А денег заплатим как за 3. Ну ладно, пофиг, все равно типа 3 копейки. Девушка из Перу, приятная такая, классная. Вообще, no претензий. Отсюда открывается вид на вот это красивое здание, но оно еще не достроено, но уже видно, что оно будет, ну, таким масштабным. Это здание, архитектор его Заха Хадид, которая как раз-таки вот делала много недвиги в Дубае. А вот какая-то латиноамериканская ива, на русскую не похожа. Я русская. А там вдалеке, сейчас я попробую приблизить. Ой. Ну, в общем, на крыше дерево растет. Качество, конечно, жуть, но зато видно. Вот, собственно, мы едем домой. Вон оно, наше такси. Люди, проходите. Привет из воскресенья. Сегодня 28 число. Вчера особо ничего интересного не было, поэтому переходим к сегодняшнему дню. Сейчас я иду в театр, я хожу на курсы актерского мастерства, а после мы с моей подружкой с курсов поедем на фестиваль «Аврора». Это как ярмарка, которую устраивает русскоязычная комьюнити.
Там будет очень много интересного. Я туда уже один раз ходила. Вот, так что, не знаю, сейчас, может, получится снять театр, но вообще я уже опаздываю на 10 минут, потому что я положила карту проездную в задний карман, а потом ходила 10 минут ее искала. Вот, поэтому такая ситуация. После занятий мы решили добираться до ярмарки на автобусе. Ну что ж, мы приехали на Аврору. Сейчас будем заходить. Уже вижу кучу людей. Она, правда, до 7, а уже 4:30. Ну, вот так вот. А помимо ярмарки и прочих развлечений, здесь недавно появился танцпол. Вот что для меня очень интересно, так это то, что аргентинцы тоже посещают такие мероприятия. Им наверняка интересно попробовать нашу кухню и познакомиться с нашей культурой. Ну или они просто не прочь потусить. Ну что ж, посетила я ярмарку. Было весьма интересно. Сегодня не было сцены, не было выступлений, только диджей-сет. Двигаюсь домой на метро. Чао! Привет! Сегодня четверг, 1 августа. Я приехала на мероприятие Насти Вандалковской под названием «Красиво и талантливо». Там про цвет, про фото. В классном особняке буду снимать. Очень интересно, очень красиво. Кстати, этот особняк был построен в 1880 году. Хочу сказать, что встреча прошла очень продуктивно. Я познала много нового, пообщалась с интересными людьми, ну а также сняла для вас этот замечательный особняк.